Всем привет! Решил я заменить окна в своем доме. В прошлом я много лет занимался профессиональной установкой окон. Как вы уже заметили, дом из бруса. И именно в таких домах чаще всего неправильно устанавливают окна. Я попробую вам объяснить, почему их часто устанавливают неправильно и какие рекомендации существуют для монтажа окон в домах из бруса. Начиная с демонтажа старого окна и подготовки проема. Оказалось, что скользящий брус и обсадочная коробка в проемах отсутствуют, и это самое грубое нарушение. В результате бревна возле окон покривило в разные стороны. А при демонтаже окон из-за отсутствия скользящего бруса может даже рухнуть стена. Проблему кривизны стены можно было бы исправить с помощью бруса и шпилек, но мне пришлось запортить внутреннюю отделку дома. Поэтому решил стену не равнять. Увеличиваю световой проем для обсадочной коробки, заодно и выравниваю все. Для скользящего бруса использую брусок 45 на 45. Делаю разметку и выпиливаю паз. Брусок делаем короче высоты проема примерно на 6-8 см, чтобы он спокойно двигался при усадке дома. Ну и сидел плотно, так как мы в него будем крепить обсадочную коробку. Далее собираю обсадочную коробку из бруса 150 на 50. По ширине ее сделал на 7-10 мм меньше проема, а по высоте на 3-4 см. Перед монтажом коробки обшиваю проем джутовой лентой и монтирую ее. Теперь остановлюсь подробнее, зачем нужна эта коробка и зазор сверху. Этому дому более 20 лет, и брус уже давно высох и уселся, но дерево все равно от погоды набирает влагу, с осени по весну и высыхает летом. Колебания дома по высоте могут достигать от 1 до 2 см за год, поэтому необходимо оставлять зазор. В свежем срубе его надо делать и вовсе 5% от высоты проема. И дополнительно монтировать коробку, чтобы проем окна не изменялся, так как монтажная пена не выдержала бы такую большую деформацию проема. Многие монтажники окон игнорируют вопрос подготовки проема, так как их задача установка окна. Далее подготавливаем окно к монтажу. Я буду крепить окна через анкерные пластины, что и советую вам. Производители ПВХ профилей дают рекомендации по крепежу окна через анкерные пластины либо анкера, но тогда приходится засверливать профиль насквозь. К примеру, производители профилей премиум класса, такие как Шуко и Рейнольдс, не рекомендуют ставить их окна через анкера, чтобы не нарушать герметичность их рам. Ну и профиль они используют не ПВХ, а алюминиевый, либо дерево-алюминий. Мой совет. Всегда старайтесь монтировать окна на анкерные пластины, но если оконный проем не позволяет этого сделать, тогда уже на анкера, либо на другой специальный крепеж. Для выставления рамы использую пластиковые клини. Зазор между коробкой и рамой сделал 20-25 мм для запенки. Запениваю проем. Обрезаем острым лезвием лишнюю пену. После полного высыхания пену необходимо защитить от воздействия окружающей среды, так как она будет разрушаться. Один из вариантов – использовать специальную поляризационную ленту, но я воспользуюсь герметиком, так как это самый дешевый способ. Есть такие специальные герметики – стиз А и стиз Б. А для наружного, Б для внутреннего слоя. Конечно, наносить его удобнее пистолетом. Стезу размазываем слоем 2-3 мм.
Еще хочу показать, как можно закрепить деревянный подоконник. Так как найти идеально ровное дерево довольно сложно, да и расклинить его без зазора к раме будет тоже непростой задачей. Поэтому я их прикручиваю через паз в раме. Саморезы я спрячу с помощью пазовой вставки. Да, вы скажете, что я испорчу одну из камер в раме, но в этой камере и так уже идет крепеж фурнитуры окна. И она уже изначально испорчена, как и первая камера, в которой идет дренажное отверстие. По сути, если мы еще и под анкера просверлим отверстие, то в целом будет нарушено от 20 до 50% камер в раме, в зависимости от профиля. Далее, доделаем наружную часть и самое слабое место под отливом, про которую монтажники окон часто забывают. Проклеиваем под отливом гидроизоляционную ленту и желательно с небольшим уклоном, так как там будет собираться больше всего конденсата. А у нас кругом дерево, и соответственно оно потихоньку будет гнить. Так как в данном случае отлив короткий, то костыли для монтажа я не буду использовать. Если у вас отлив более 150 мм, обязательно монтируйте его на костыли, и костыль проклеивайте шумоизоляцией. Также защищаем верхний зазор, в него я уложил каменную вату. Запенивать нельзя, так как пена начнет разрушаться при колебании дома. Осталось закрыть все обналичкой. На этом монтаж окон закончен. Надеюсь, вам эта информация пригодилась. Спасибо за просмотр.